надпись «Дочь караульного помещения». Евгений Поддубный, формулировка по Александру Пушин, «Известия», Сирия. Изучаем между тем значительная часть Арабской Республики без электричества, и по основной версии Сирия оказалась обесточена в результате террористической атаки. Как заявили в Министерстве энергетики Республики, ракетный удар крупнейшей компании на ООО «Альзара» спровоцировал первое отключение по всей стране. Напомню, несколько часов назад одномоментно без электричества остались все провинции Сирии. В нескольких энергоснабжение уже налажено. В остальных восстановительная работа продолжается. Как заявили в Российском Министерстве обороны, перебои в подаче электроэнергии в Сирии не сказались на функционировании российской авиабазы в Сирии. На аэродроме имеется достаточное количество энергогенераторов для поддержания бесперебойной работы всех служб. Владимир Путин сформировал сегодня свою пятерку членов Совета избиркома. Еще по 5 человек должны выдвинуть Совет Федерации и Госдуму. Срок полномочий нынешнего состава комиссии истекает в марте. Президентский список кандидатур вошли омбудсмен Элла Памфилова, замглавы Федеральной антимонопольной службы Яблоневск Александр Пенев, депутат Госдумы от КПРФ Василий Лихачев, представитель партии «Патриот России» Евгений Шевченко, также Борис Сергеев, полный сейчас входит в ЦИК, а вот Владимира Чурова, который возглавлял Совет избиркома в